Денис! Денис! Одень ход! Переливай мне. Дамир, убегай! Ты меня почти! Подожди, Никит, подожди, два игрока. Если там, наверное, 3-1 где-то и выиграть. Проси, сынок, проси. Денис, иди вперед, Денис. Иди. Да, иди.
Никит, правильно бросай. Из-за головы, Никит. Опять перевернул. Денис! Пошли, Денис, гоняй! Что я делаю, Никита? И команды «Салют», город Город, победу со счетом 4-0 одержал команда «Бессонен».